Чё? Стой. Ну это фейк по любасу, бля. Я не думаю, что Саня бы такое стал писать. Спасибо, мразь, тебе теперь можешь залезть обратно в свою дыру, и когда в следующий раз команда Нави проиграет, ты с большим удовольствием сможешь опять что-то выстроить. Да не, я думаю, что это фейк. Это, ну... Я не думаю, что он, бля, вы чё, ёпта, он ты это же, я так понимаю, где? В Твиттере? Я просто, ну, там не особо в этой теме шарю. Это же Твиттер. Это... Да не, он бы не стал такую хуйню писать. Вы чё, ёпта? Он же тем более под организацией. Там хуёв выльется столько за эти вещи, что... Окей, все, не останавливаю видео. Бля, неужели это не фейк? Да ну нахуй. Нихуя высер вылез, а ну обратно в говнояму залез быстро. Ебанатов надо на место ставить. Здравствуйте, дорогие друзья, рад вас приветствовать и поздравляю вас! Сегодня в Counter-Strike праздник. Во-первых, была приинтереснейшая игра, поэтому есть что обсудить. А во-вторых, сегодня в 17:00 по Москве шоу-матч Нави 2010. Старые легенды. 7 лет не играли и пришли, чтобы показать, как надо играть. В Counter-Strike Go в 1.6, поэтому обязательно приходи. И новость номер 3. Sunchul Simple наконец-то сегодня всем ответил. Кто вообще, блядь, кто вообще играл? Я знаю, что играл Шок. Ну я всех здесь ребят знаю. Ну это, блядь, это обычный шоу-матч. Не про игрок. Вот эти вот ребята ну как сказать, полупро игроки, наверное, да? Кураж, я не знаю, он уже как про считается. Не про, я хуй даже знает. Мне сложно сказать. Это обычный шоу-матч. Здесь, бля, ебать Маркелову, сколько же ему лет-то? Он, наверное, мне ровесник. Старикс. Эдвард. Ух, блядь, Зевс, Сеня. Нихера себе. Новость номер 3. Sunchul Simple наконец-то сегодня всем ответил. Знаешь, я вот люблю такого симпла, симпла, который им отвечает, не боится, делают из него какого-то там котенка. То нельзя, это нельзя. Пока ты топ-1 игрок мира в доту, в Counter-Strike и топ-1 команда мира, все можно. А он им так ответил, что мое почтение, но во всем по порядку. Сагрили Саню Симпла, а не надо было, потому что у него какая-то черная полоса в жизни. Во-первых, под пошел. где-то В доте теперь вообще тоже сегодня Зевс проводя ровесник. внеочередную тренировку к The International в этом году, попался на бога-юзера Пуджа. Внимание на крюк. Давай, накрываем этого. Лучший. Блять! Ну что это такое, блядь? Ну это халява, пиздец. Бля, надеюсь, здесь нет запрещенных слов, потому что дота и запрещенные слова, они сразу скачиваются вместе с дотой. Работяги, там ничего нет такого в видосе, чтобы нам не пришлось, блядь, потом канал отмывать. Спасибо. Господи. И где-то бы умер в Блэдмейл. Да блять. Ну, все норм. Мы камбэчим, Сань. Молодцы, умнички. Сань, мы камбэчим. Так что Больше я в капец. доту стримить не буду. Спасибо большое, дотеры. Люблю вас. Бля, где-то я эти слова слышал от одного Ну хрен с ней человека. с дотой, может только на пользу пойдет, Кейси больше будет тренироваться. Сволочи, опять попытались спиздить фары. Короче, только что позвонил охранник. Опять спустился на парковку. Сказали, переставьте машину, а то ваши фары опять хотели украсть. Видите, какие мрази живут в этом мире. И я вас призываю, пацаны, ну если смотрите видос, наверняка смотрите, ну не надо, ну в каком веке же воровство, ну вы что, в каком веке-то живем? Лучше возьмите усень. У Сани, ты это старая Блять. Ебать, он рофлит. Слушайте, ну, я не знаю, на самом деле, я, если без рофлов, с этим солидарен, типа, ну, спортить там машину, еще какой-то хуйней страдать. Ну, такое себе, блядь, типа, не знаю. Какая-то это мелкая такая пакость. развалю команду Аутседита. Porsche Panamera 10 Years Edition. Хуя себе, бля. Ой, бля, сейчас плохо станет. А мне?
специальное издание, супер редкое зеленое, сочное зеленое яблоко. Настримил какой, 21-дюймовый диск Motorsport Sport Design цвета Wild Gold Metallic. Снимите, кстати, эту, знаешь, надпись Панамера. Сдерите, отправьте мне, мы ее здесь на стену повесим, подарок будет от Сени. Слушайте, я прошу прощения. Я просто, может, не в теме, я далекий человек, там, додик, стример и так далее. Они что, типа, с Сеней не особо любят, что ли, друг друга? Или что, или мне показалось, блядь, по видео? Может, я, конечно, мне Да показалось. я шучу, конечно, пацаны, я шучу. рофл? И не надо, все же серьезно, не надо, я вас призываю, остановить. Да не, ну это Рафляныч. В конце концов, а ты на всякий случай эту собаку свою здоровую, да, посмотри. Машу туда, на переднее, пристегни, не забудь. Так туда, кто залезет, и потом вылезет без жопы уже. А вторую собаку, по-моему, сегодня 2 собаки. Стань симпло отправь, полезно будет. А как много нас еще сегодня интересного тут ждет, я же завидую тебе. Поехали, перейдем к игре. Игра была, какая первая карта. 0-0, да оверпас. Вот ты спросишь меня, Райс, а как они вообще сейчас играют, раунды выигрывают? Ну я тебе и скажу, что, в принципе, идет Санек, первым вешает. Форестер ему, кстати, так потом отомстит, но мотай на ус попозже будет. Харды заходят на бэплен потихонечку. Кинки банк пушт, Санек его туда же отправляет. Крит аж 2 размена дает злока, все вроде неплохо. Флемон думает, так, Санек 2 фрага дал, сейчас проиграем, орать начнет, все дела, нафиг надо. И все, 1-0 за Нави. Но харды делают заготовку. Они берут форс, выходит крат, пугает весь плент, наводит шороху, шуму, гады. Всех развалю, говорит, Нави его забирает и думает, ну и все, типа, что, в большинстве на форсе сейчас изи, не проиграем. Перфектный минус, Флеймон за ним. А пока Симпл очухался, конечно, 2 в 4 остались. Сеть 2 в 3, но толку мало, Санек, прости, мы все проиграли. Харды вступают в клуб победителей форсов против Нави. Дальше Нави читали, как Бумыча прочитали. Порхай как бабочка, жарь как пчела. Элику сейчас припечет от краду. Бабушка и начало раунда 5-3. Санек уговаривает, одного базара нет. Харды поняли, так, все, Санек играет на, идем на Б. И как можно быстрее. Перфекты разменивают, а флымича нет. Это, короче, самый быстрый обзор, блядь, на катку, красава. Опять те большинство. Пока Санек на этот плент можно вообще не что смотреть, там просто Б-плент. Уж никого не, какая разница, уж никого не осталось, все сдохли. Коротко о том, как играли Нави и Хард Легион, блядь. Он, наверное, тоже думает, Б-плент, А-плент, фу, это его. А счет-то уже 7-1 за атаку. И это, между прочим, заявочка. А вот и момент от Форестера. Флеймон кальян вытащить из рта забыл, на тебе, сука, думает, тут ты тайминг плохой поймал. Ну, Легион туда и идет, что? Вот только крат с бомбой возился. Тиммейт фуш двух убили, ёб мать. Он все, эту бомбу свою ставит, выискивает. Куда? Код, что ли, блядь, забыл, дружище? Ну, надо ж помнить, за террористов играешь. Рэдж сдох, он ее все ставит. Фу ты, поставил, ладно. Форестер уже сделал, уже 3 фрага сделал. Это либо эйс, либо победа команды Нави. Уходит, извиняюсь, на член. Минус электроник. And he finds simple as well. Эйс от мистера Форестера. Шикарная месть за тот самый раунд. 8-12, дальше игра, в общем-то, шла своим чередом. Но мы, конечно же, посмотрим. Crazy раунд номер 21, где доверху. Короче, все решено. Я больше не смотрю игры своей команды Хард Легиона, бля. Я просто захожу к Райзу, смотрю 5 минут ролика, понимаю, что наши в очередной раз выиграли, и все, и ухожу в закат. Забитый снюсом, как хомяк, Флеймон наверняка запутался на карте. Ищет, пацаны, вы где? Вы где? В канализации? В говне? Минус Флеймон крат, если бы не поганая эмка, забирал бы, кстати, Элика и вообще бы раунд здесь заканчивал. Но Нави растягивает оборону. Электроник собирается фейкануть, а плент получается очень плохо. Мало того, что фейка не получил, еще и сдох. Харды бегут все на, а времени у Нави, как всегда, мало. Приходится лезть вот в этот ямыч, думает, ну как его поливаем. Но 4 в 2, внимание, я на паузу поставлю. 13 секунд. Как можно это проиграть? А да, вот так, свет падает на очень поджим, тупо Форестер проебали. полез, Кинки, потом в панике вылезает бомбу убивать, а не убил. И все, и последний тоже, это клатч 2 в 4 за 13 секунд до конца мотиву раунда. Такое может быть только в СНГ Counter-Strike. Но ты знаешь, это было сильная очень команда после таких халявных раундов, она игру добирает. Но команда Нави, следующий же раунд, Флеймон такой, ты опять, какой тайминг сегодня, как не видел. А Крат, походу, забыл, что он играет против некогда топ-1 команды мира. Крат, ты мне расскажи, как может не бояться лезть и ведь забирать? Вот этот момент, вот честно, я его пересматривал потом, не один пересматривал. Сташенька, привет, красотка, привет. Я его пересматривал несколько раз, вот этот момент, блять, с Райзом абсолютно здесь солидарен. Настолько, насколько охуел Крат в этой катке, в хорошем смысле этого слова, он просто, играя против Нави, он просто, ну, просто вот так вот, кто не видел. Убирать потом, типа, просто красавчик, ну просто все решил. Вот этот вот промах Санчо, а я тебе говорил, Санюк, а я тебе говорил, что это дота тебя до добра не доведет. Говорил. Играл бы в Valorant. Кто не знает, Синий Симпл стримил целую неделю. Valorant — это лучшая была неделя карантина моя, это были шикарные стримы по Valorant.
Может быть, ты заметил, что игра была достаточно зеркальная. То Форестер мстит, да? А теперь вот уже мстит наоборот. Перфекто забирает Крада на пуше. Казалось бы, последний раунд. 5 в 4. Но это же овертайм, да? Все карты у Нави на руках. И что бывает, когда команда играет в большинстве, да? Тем более за атаку, да? Но она всю карту такая забрала, так зажала контртеррористов. Они обычно стакаются, где-нибудь там либо угадают, либо не угадают, да? Что же происходит в этом раунде? А вот что. Да, бежим за бомбой, хватаем. Вас уж 100 лет как обошли. Вы, ёпты, ой, со всей дури. Хоть бы, блядь, куда успеть? Хоть бы на Б-плент бомбу отпадать. Смоков нет, ничего. Да раз, два, три. Овертайм гори. 16-14. Прекрасная карта от команды Харт Легион. И сразу начали писать, да повезло, типа, да это просто Нави свою отдали на онлайн, все дела. А я вам скажу, что нифига подобного. На самом деле, сегодня реально на оверпассе Харт Легион выглядел лучше, выглядит сильнее, чем команда топ-1 мира некогда. Да чего вы, в принципе, от них хотели? У них вон чел Суприма только апнул вообще. Скоропли, блядь. Finally. Supreme, finally we got it. 10 years of practice, man. I'm on next level. I'm on next motherfucking level. Так что подписывайся на канал, если хочешь Суприма поднять, а? Мы здесь будем гайдом, у нас тут можно апать Суприма, мы показываем, как играть в Counter-Strike надо. А хочешь прямо сейчас гайдать? Да, давай. С тебя подписка и колокольчик. Нажимай колокольчик, чтобы не пропустить. Блять, родной, я уже все везде. Куда еще въебенить? Ты скажи, я уже все тут, все звонит, горит, Ну, говно. стучит. Может быть, что было? Во-первых, Нави-то, может, турнир, в общем-то, и не нужен был. Флеймон говорит, пацаны, тут давеча, вернее, вот завтра, открывается новая кальянная. В 5 вечера всех приглашают. Московские пацаны в электронику и перв говорят, у нас же это в плей-офф там в это время. Всем в Флейме говорят, пацаны, вы что? Я не понял. Вам что, моя дружба дороже или турнир вонючий? Срать он хотел на этот турнир. Вы понимаете, что карантин дан для того, чтобы отдыхать? Отдыхать! Санек такой же, ему надо... Сука! Бля, аж нож зачесался. Короче, это... Что ли вы так с блин, говно месить, а? Ну, он вон как ФП ли потеет, это интересно, это кому деда надо? вставили, да. Off tight. Do smoke now, guys. Do two smokes, please. Smoke close. That's side drop. Bridge dead. I'm not holding CT. Too short, I'm blind. А Бумыч, что по-вашему? Бумыч, вы что, не знали, что у Зевса учился? Он учился у Зевса целых полгода капитанить. Вот ему Зевса научил. Это был СНГ турнир, при этом у нас что-то не пошла игра. И Зевс такой думает, так, меня что-то все надоело, короче, не знаю, игра не идет. Ребят, давайте, короче, по фану поиграем. В общем, не знаю, кто хочет там, может сейчас пивка себе выпить. Я вот, например, себе уже заказывал. Короче, заказывает одно пивко, начинаем играть. Более все менее, какой-то команды там выиграли. Потом здесь дальше еще одно пивко. Короче, он выпил 3 или 4 пива, его, короче, накрыло так, что он уже не мог капитанить. И проиграли этот турнир. Блять. Не, ну и Так что? что не Мы что, удивляйтесь, люди, что ли? лучше перейдем на Нормально. второй пыльник. Хороший. 0-0. Вот, типа, вот пыльник второй, а вроде как оверпас первый, потому что мы же это уже все Блять, видели. Ну, почему мы раньше, сука, не смотрели видео Райза? Надо у Райза спросить разрешение на просмотр его видосов. У него он очень крутые, блять, крутые видосы делает на самом деле. Ну, вот сама подача и все остальное. Просто респект, чуваку. вот блядь. опять Санек понимает, что надо брать игру на себя. Идет, разваливает туда, разваливает сюда. И вот уже, все, 1-0. Но ты знаешь, что будет дальше. Сраному форсу, дигловому форсу, дружишь, дигловому, без калашей, без ничего. Летят, без галилей, с говном, как это называется. Флеймон кальян перезаварил его, там надурманило мальца от свежего-то табаку. Запрыгался. Элька разменяли, на плен зашли. Бедному Бумычу в спину, зараза, зайдут его там, обманут. И все. Очередной форсирующий раунд за командой Харт Легион. Хуже начала, чем 1-4 вообще не представить. Тем более, что эта карта супер важная для них. Проиграв сегодня Харт Легиону, они не выходят в плей-офф. Самая настоящая ядерная война на длине. -1 у Нави Ямыч, потом допекся в молике. Ну, у Зевса же учился, вы уже видели. Санька пытались забрать всей командой. Чтобы забрать Симпла, приходится даже себя флешить. Не получилось. А Зик-то дырявый, Санек, дырявый Зик. Все, уже пошли и выиграли. И я напомню, что оверпас начинался со счета 9-1. И тут очень похоже на то же самое. Для Virtus.pro это медведь, а вот кем бы Нави был? Да, ну, Тебе не знаю, они с надо кем что-то- ассоциируются? Вот, например. Ох. Кошка, собака. У них, Кстати, короче, чат в тоже может доте... поучаствовать. Слушай, у них в доте был курьер,
они делали сами. И там, по-моему, был... Прям этот то, что момент они вырезал, были, это на стриме мы проверить. смотрели. Что тебе сказать, вот с кем они сами себя ассоциировали там, сейчас. Ну, Я по-моему, Нави ленивец вроде. это про все команды. Что сказать. Сейчас я посмотрю. Шкурка и перья, клювик и зубы. Сейчас. Это я ищу, если что, не подумай. Погоди, так это же это. Блять, сука, у меня башка заболела. Хорош, блядь, все, тормозите. Блять. Все, сука. Форстер терроризировал Хорош, сегодня Нави и ёпта. на Дасте 2, даже оставшись 3 в 1. Даже 3 в 1 Нави еле-еле божьим чудом. И кто не сегодня мог вытащить команду Нави? Естественно, Илья Залупикс, наш клатчмейстер навишный, собственный производство. Поддержи отечественного производителя, поставь ролику лайк, я тоже, между прочим. А сколько раз сегодня длине не сдохли, я за счет уже сбился. Ну, кстати, реально, один перфекто старался, что мочи тащил. Ну, не хватает того усилий. Последний Санек, что думает делать? Ничего тоже не сделал, Санек, ничего не сделал, все, 2-9. 2, сука, 9 в решающей Сейчас, карте. А самое главное, что? Эти игроки стоят в сумме $1 миллион, даже больше. Один Simple стоит $1 миллион. Там 1 500 000, сотня где-то там. Сатен. Соточка, да, там 1200 бумыч, и Флейме там тоже соточка. То есть сколько это? Я не думаю, что в Флейме 100 000 стоит. В Флейме подороже стоит. Ну, по 2 миллиона. $2 миллиона состав команды Нави. И Хард Легион. 250 рублей. Все, держи, Блять, сука, даже не обидно, бля, хорош подъебал. пожалуйста. Вот тебе 500 000, вот тебе 500 000, вот тебе и соточка. Ну, где соточка-то? Кальян покуривает соточка. 2.10, Натус Винсор. Сука. Летят. 2.10, пацаны, вы смотрите. Ни хрена себе. Длина не умерла. Вот это, мать его, хайлайт. Но все-таки я удивляюсь, Хард Легион. Вот когда наши СНГ команды играют против Нави, у них словно пассивка плюс 100 к скиллу. Вот так уверенно играть против топ-1 мира, это очень жестко. И черту под первой половиной подвел охренительный, очередной 1x3 от мистера Форестера, который сегодня, этот бугимен сегодня точно приснится кому-нибудь из Нави. И перейдя за сильную сторону, Нави, в принципе, закономерно начали ее выигрывать, даже типа ввели камбэк и должны были выигрывать 16-14, но в своей излюбленной манере. В ситуации в большинства 3 в 2 за атаку. Перевели игру в овертайм. И в овертайме ничего не поменялось. Не воспользовавшись своим шансом Натус Винсера, выходят на аплент и их жестоко наказывает Хард Легион. То, что вот в этом моменте захуярил Свят, и этот момент, блядь, дома, вот когда брал перерыв от стримов, бля, вот всю игру я ее несколько раз перелистывал, смотрел. То есть все, что вообще было. Я просто с этого момента, я охуел, что он сделал. Я не понял, блядь, как он там не сгорел. Я понятия не имею, как его... по идее, там один тик еще молик, и все, он бы выгорал, потому что у него то ли 17% хп у Свята оставалось, то ли 18%. Ну, хули, иллюминаты делают свое дело. Только наказывает. Смотри просто. Хард Легион. Просто он Просидев, я горит. не знаю, вечность в этом молотове. Выходит Свят, 17 кп. это 300 IQ плейс. Это 300 IQ, сука, плейс, он не выводит Нави на 16-й. И он, видимо, не пустит Нави в плей-офф Род Трио. Просто, я не знаю, как он там не сгорел. На спуске, друзья, Хард Лиджен в одном шаге от победы. И что самое главное, Нави, которая была недавно топ-1 мира, сейчас, по-моему, то ли на втором, то ли на третьем месте, может не выйти Да у нас вообще сегодня с фантастика. РМР турнире. И финальным аккордом будет раунд, который я, по-моему, повторяю уже каждый. Почему Simple такой дорогой? Потому что, ну, я свое мнение скажу, потому что это один из лучших стрелков, игроков мира. Все очень просто. Потому что это человек, который достоин этого. игру после победы Нави на Катовице. Что мне еще сказать? Хард готовит сплит на Б. Simple работает над первым, дает Плюс медийка, плюс все остальное. команде всю информацию. Перфекты и Флейми готовы к пожить. Simple где-то ловит еще одного. Simple ловит еще одного. Но опорники Бапланта готовы идеально к этому заходу. Ничего не делают, не справляются. Остаются 3 на 3.
Крат закрывает крадущегося сзади Бумыча. Форестер отправляет электроника вот в это вот самое очко, в которое он пытался пролезть. И Хард Легион одерживает победу над Натус Винсер и не пускает их из группы. Даже ГГ писать не стали. Какое ж тут ГГ? Не, подожди, то не говорите мне, что они не поедут на мажор. Только не говорите мне, что из-за того, что они проиграли Саймоном и Хард Легиону, теперь они никуда не едут на мажор. Не, ну если это так, это, извините меня, но это бред вонючий, если это так. Ну, да, можешь что-то объяснить, потому что я за последними турнирами не сильно слежу. Можете объяснить, пожалуйста? Нормально все, Витюк. Ну, типа, да, типа, ты обосрался, но близко к дому. Чуть-чуть добежал, никто не увидел. Вот можно было, да, за 2 остановки до. В общем, рассказываю. Сейчас тебе... Ты заебал, блядь. Блядь, хорош, сука. Уже я не могу, блядь. У меня реально башка болит, сука, от этого фан-стрима сегодняшнего. Просто у меня уже в висок тукает. Все расскажу. Всего со всей ЦИС-квалификации выходят на мажор 5 команд. Причем 2 первых места. Выходит сразу в Легенд стадию, это главная стадия, сам мажор. Еще одна команда проходит сразу в Челленджер стадию, то, что перед ней идет, групповуха такая. И еще 2 идут там говно месить, я говнояму, как там Санек сказал, с такими же муромоями европейскими, американскими на вылет играют. И основывается это все на очках. Нави заняли почетное 3-е место, правда с конца. И залутали, ну хорошо, не последнее, там вообще бы тогда с Гурькин на очков бы насыпало, да? Еще и 2000 селяди поебели, а че, разве плохо, а? 2 косаря зелень до халявы, за сколько там? За 5 игр. Таких турниров еще будет 2, и самое главное, чем ближе к мажору, тем больше будет сыпать очков. Поэтому ничего страшного, в принципе, не случилось, но вот попасть сразу в легенды, шансы у Нави немножко поубавились. Но я вам скажу, что оно может и к лучшему. Мы им полезно будет с небес на землю их опустим, пускай говно поместит с марамоями, а? Правильно. И праздничный салют на сегодня. Я уверен, они сейчас подготовятся. Но они дальше они очень много, у них очень жесткая орга, прекрасно, я считаю, годами сложенная. У них, я считаю, отличный состав, как именно самой организации. И они 100% там эту ситуацию, они ее не отпустят, они сделают какие-то определенные выводы, потому что, ну, ребят, этой РГ, по-моему, больше всех лет во всем СНГ. То есть они эту ситуацию просто так на тормозах точно не спустят. Блять, вот, ну, я вот уверен в этом. И это правильно. Просто сделают выводы определенные. Саню Симпла. Сагрила какая-то гадость в Твиттере. Крутись дальше, если ебалай. Когда набил импакта 0, нихуя высер вылез. Оно обратно в говнояму залез быстро. Я реквестирую. Вот этот вот твит Симпла, вот эту пасту, всем на ближайшие полгода в нашу... Всем дурачкам можете вот копировать целиком. Ему же Саня не реагирует так, да, ебанатов, надо, говорит, на место, правильно, я полностью согласен. Вы знаете, Санек, наверное, опять эти начнут дурачки говорить, Саня, тьфу, скажет, тьфу, плюнь им в лицо, имеешь право, я с тобой, я, Санька, вот за это я его. Я ему респектую. Мало кто... Найдите мне еще одного программиста, вот так начнет вообще руст в России, а? Флеймона, по-моему, даже твиттера-то нет, у Бумыча то же самое. Саня Симпл делает нам шоу, за это ему спасибо. Спасибо, мразь, мы... Нет, это три идеальных пасты, которыми я теперь буду полгода отвечать в комментах дурачкам. Спасибо вам большое, дорогие друзья. Надеюсь, было весело, ставь лайк. А знаешь, что, если понравилось, завтра выйдет утром дневник Шоума. Не ожидали, а? Нави нету дневника, а будет дневник. Вот так. Красава. Райс красава, блядь, вопросов нет, лайк поставил, везде колокола все звонят, стучат, все везде гремит, блядь. Ну что, посмотрел видос? Посмотрел. И лайк поставил. И на канал ты подписался. Красава, удачи, братан. Встретимся в следующем видеоролике.